поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли. Слышишь, солдат? Итак, уважаемые гости, я очень рада, что вы сегодня пришли посмотреть наш спектакль. Насколько усердно старались дети, вы увидите. А сейчас я хочу не только увидеть, но и слышать. Как вы умеете слушать и смотреть? Так? Итак, представление сравнительное.
того? Не занять ли мне его? Что ж, лягушка кровь нашла, следом мышка к ней пришла. Thank you.
тут живут они. Лягушка. Серый зайка, петушок. И мышь наружка. Лягушка, мышь!
такие, волчьи, вот дела. Я ночью вою на луну. Зачем? Сам я не пойму. Наверное, это вновь и вновь во мне бушует предков кровь. О, серенький, привет! Видишь это дерьмо? Вывеска из двух досок, да закрыта на замок. Нам бы это помещение, мы бы нашли бы применение. Мы бы бар в лесу открыли, рок, эстраду пригласили. Лес гудел Одесской, денежки текли в рекой. Ух, я денежки люблю, в кошелек их положу. Это чей же кошелек? Тише, слышу топот ног. Заяц, еж, петух, лягушка, мышка, серая наружка. Ну-ка, спрячемся, старушка. Замечательный мастер. Мы хотим тебя послушать.
дружба и опасная игрушка. И на первость эта буква не видна. Если кто-то снова в школу на урок приходить не хочет, значит, с ними нам вести суровый бой. Так назначена судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. И корабли, и клетка, пушинку, и на праздник.
землі. Шута, ти понимаєш, шута, ти скажи, конечно же, друг спасай. На-на-на-на, но все равно можно знать обязательно. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.